intellect. We are discussing. Intellect. Intelligence. So Mercury, voice also. Ну и также голос, но в основном интеллект. Communication. Общение. Mercury composes the ideas and thoughts. Меркурий позволяет нам формировать идеи и мысли. How he produced the vocal cords to the sign of Gemini. А то, как мы их излагаем, это все происходит через знак Близнецы. How he то есть использование голосовых связок происходит через знак Близнецы. How he fabricates то, как он производит the intelligence into ideas and thoughts. То, как он производит интеллект в идеи и мысли. So you observe me and Kirti. I am converting Jupiter ideas into Mercury level, and she translating again. Например, вот Вену он берет, ну, юпитерскую мудрость и превращает их в идеи, которые находятся на меркурианском уровне. Ну, да, с помощью коммуникации, потом передает их мне, а я перевожу. Like that. And so I'm going backwards, yeah? The more we develop our awareness towards planets, и чем больше мы развиваем свое, ну, понимание планет, the more the planets make their presence felt by us. И тем больше мы чувствуем их существование. They offer their lessons to us. И они дают нам свои уроки. We will be receiving the eternal wisdom. Чтобы мы, ну, чтобы у нас появилась вселенная мудрость, бесконечная мудрость. That exists. Которая существует. Between planets and planets. Между планетами и планетами. Between the planets and the sun. Между планетами и солнцем. And between two solar systems also. Между двумя солнечными системами. Only one key. We have to aware about it. И мы должны об этом узнать. This is only an introduction to the spiritual astrology. И это только вступление в духовную астрологию. So now we discuss. Теперь мы поговорим about zodiac signs and parts. Body parts, human body parts. И частях тела. Aries represents. Итак, Овен это, ну, он символизирует какую часть тела? Head. Who is the lord of Aries? А кто управитель Овна? Mars. Mars is planet of. А Марс это планета? Energy. Энергии. Force. Силы. So Aries also energy. И Овен это тоже сила, энергия, извините. You put an heading, pathological qualities of sun signs. One more time. Pathological. Yes, one more time, the whole phrase. Yes, yes. Okay. The whole phrase. Sorry? The whole phrase. Pathological qualities. Качество. Qualities. The of the signs, zodiac signs. Патологические качества знака зодиака. Our body parts. Наши части тела. Антенен кантканна. Антканна солабхан. No, you put an heading. Okay. Heading. Because they are making what they are.
So first one Aries. Первый это Овен. Energy. Энергия. Forcefulness. Force. Напор. Ну, да. Heat. Жар. Dryness. Сухость. Inflammation. Воспаление. These are basic qualities. Это основные качества, базовые качества. And brain. Мозг. Brain. Мозг. Cardium, can I write? Yeah. We should aware about our body parts also. Так как мы должны также понимать, какие у нас части тела. Кардиум, знаешь, что такое? Before we study this medical astrology. До того, как мы начнем изучать медицинскую духовную астрологию, нам нужно также разобраться в своих частях тела. Eyes. Глаза. Face. Лицо. А, карниум это череп. Череп, глаза, лицо. The upper jaw. Верхняя часть челюсти. Да, мы сейчас разбираемся, какие части тела у нас есть. О, бомбесты, сори. Ботни он летает, или байписи он летает. Cranium, isn't it? Yeah, we got it. It's okay. It's skull, yeah? Yes. Череп. Let's go. Skull. Taurus. Ah, so all of that was Aries. Aries. Все это имеет отношение к Овну. Теперь переходим на Телец. Second one, Taurus. Телец. Neck. Это шея. Come down. Neck. Спускаемся. Шея. Throat. Горло. Palate. Like tongue palate? Yes. Нёба. Tonsils. Гланды. Lower jaw. Нижняя челюсть. Jaw. Lower jaw. Aries, upper jaw. То есть Овен, верхняя челюсть, Телец, Давар-лам. Нижняя челюсть. Давар-лам, jaws. Ears. Уши. Cranium, ma. Sorry. It's not important. They already got it. Tonsils. Как это? Опять гланды? Tonsils. Thyroid gland. Щитовидная железа. Thyroid.
Nowadays, so many people are suffering with thyroid problem. И у тельцов очень часто есть проблемы с щитовидной железой. Cervical vertebrae. И да, это часть позвоночника, которая вот как это? Cervical vertebrae. Шейные позвонки, да, спасибо. And Gemini. И близнецы теперь. Yes. Stubbornness. Упрямость. Упрямство. Извините. Упрямство. Stubbornness. Yes. Лисан у нас телец, если что. Телец. Но мы сейчас говорим о качествах. Because there is for everything there is a logic. Because that is fixed sign. И здесь есть своя логика, потому что это фиксированный знак, поэтому вот он стоит на своем месте. Yes. Все должно быть. Brooding. Wow, brooding under. Did you say brutal? Brooding. Broody. Repeatedly. Ну то есть зацикленность. Получается, он постоянно думает об одной и той же вещи долго. Это все телец. And sometimes uncontrolled anger. Иногда неконтролируемая злость. Неконтролируемая, ну то есть, которая просто вырывается и все, он не может ее контролировать. Эту. А? Uncontrolled anger. Yes. Luxuriousness. Luxurious. Luxurious. Я буду переводить с одного языка на тот же. А, да, ну да, любовь к изыску. К роскоши, да. Then third one is Gemini. Третье это близнецы. Which is the planet for Taurus? You should know that. Вы должны знать это. Venus. Венера. Venus is the lord of Taurus. Венера это управитель Тельца. So that luxuriousness represents Venus. И вот эта вот любовь к роскоши это Венера. Это Телец. So Gemini. Теперь близнецы. Gemini is which sign? Cardiac or fixed? Cardinal or fixed or dual? Какой это знак? Да, это двойственный знак. Dual. So shoulders dual. И теперь будут части тела, которые двойные, да. Это плечи, легкие. Hands. Руки. Upper ribs. И верхние ребра. Верхний рюкзак. Lungs. Легкие. Breath. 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 И также наше дыхание. Lungs это легкие. Breath – это дыхание. Oxygenation of blood. И также наполнение крови кислородом. Oxygenation of blood.
Because Gemini is Aries sign. Потому что близнецы – это воздушный знак. Did you write bronchial? Bronchial. Бронхи. So these parts are represented by Gemini. And negativeness. И близнецы, они вот отвечают за эти части тела. А негативные аспекты? Negativeness? Yes. In general. In qualities. То есть качество теперь – это негативность. Restlessness. Беспокойство. And nervousness. Нервозность. The next one, second cardinal sign, Cancer. Planet Mercury. They're asking for the planet Mercury for the Gemini. Теперь рак. Mercury is the lord of Gemini. Меркурий – правитель близнецов. Мы все это проходили уже два раза с вами вместе. Stomach, cancer, moon. Yes. А управитель рака – это луна. Stomach. Это наш живот. Esophagus. Esophagus. Ага, пищевод. Диафрагм. Наша диафрагма. Upper lobes of liver. А также верхняя часть печени. Панкреасис. Вот это я не помню кто. А поджелудочка. Поджелудочка. Поджелудочная железа. Serum of blood. Сукровица. Вот это вот белая часть крови. Когда, допустим, мы что-то протнем, вместо крови иногда нет сукровица. Chemification. We got it. Chemification. అట్లే బాడీలో జరిగే రసాయనిక ప్రక్రియ. Кинофикация. Плазма? And lack of vitality. А отсутствие жизненной силы. Lack of vitality. Vitality. Unforgiveness. Unforgiveness. So he doesn't forgive. Эти люди не прощают. Злопамятные, да. А да, химикал. Может, добропамятные. Нет, злопамятность, yes. Да. Yes, that's what chymification. What is it? Chymification. No. Chymification means, between the juices will produce in the liver and the intestines. So that juice name, that process is chymification. И также это процесс выделения соков пищеварения. The bile. Да.
distrustfulness. Ну, как это, стрессовое состояние? Distressfulness. Distressfulness. Distrust. А, distrust. А, то есть недоверие? Distrust. Ну, да, они недоверчивые. And Leo. My problem. So, yes. I can remember from the lecture to Punaya so he was explaining that cancer also responsible for the heart and organs, and your heart as such also for as organ then. Yes. Then also. In the next step, I will tell them. Yes. These are parts. Yes, yes. Не буду переводить, так как мы это все будем проходить в дальнейшем. Leo. Лев. Heart. Это наше сердце. Dorsal region of spine. Which spine? Spine. Ну, наш позвоночник. Spinal cord. Головной мозг. А spine? Спина – это back. Spine – это позвоночник. Spinal cord – это головной мозг. Спиной мозг. Спасибо. Arteries. Артерии. Impulsive. Импульсивность. Arrogance. Нет, это когда ты думаешь, что ты выше, ну то есть гордость, но в плохом понимании, высокомерие, да. Fixity. Зафиксированность. Ну, fixity. Fixed opinions. То есть у него ну, постоянные неизмененные мнения. They will not change their opinions. И они никогда не поменяют своего решения или мнения. Vitality. Жизненная сила. Ну, витальность, как это. Ardor and devour. Ardor. A-R-D-O-R. Ardor. Order. Not order. Ardor. A-R-D-O-R. Great enthusiasm. Great enthusiasm. И у него очень сильный энтузиазм. И какое-то непонятное слово у него тоже. Ardor. Yes. When they will get? Энтузиаст, короче. Сильный пыл, да. Next one, Virgo. Следующая. So Sun is the lord of Leo, you know. Следующая дева, а управитель льва это солнце. Virgo. Дева. Abdominal region. Это stomach. Наш, ну, нижняя часть живота, кишечник. Large and small intestines. Тонкий кишечник и толстый кишечник. Так они называются. Both. Large and small, both.
Total intestines. Total intestines. Весь кишечник. Lower lobe of liver. Нижняя часть печени. Spleen. Так, есть поджелудочная, а есть, да, слезенка. I can show it, but yes, I don't know. Duodenum. Duodenum. 12-перстная кишка, но я не уверена, что это. Двенадцатиперстная кишка. So this calcification here also indicated. И также здесь тоже вот это вот выделение соков пищеварения. Если кто знает, как это правильно называется, может подсказать. Manga. Selfishness. И здесь присутствуют такие качества, как эгоизм, другое слово хотела. Критицизм. Критика, ну, критицизм. Lack of sympathy. Отсутствие сочувствия, сострадания. Chastity. Chastity. Chastity and what? Chastity. Impurity. Hmm? Chastity. Impurity. It does have that. Целомудрие. Да, целомудрие. Чистота. So how does the criticism and chastity go together? Because Venus is a debilitation in the Virgo. Это происходит потому, что в этом знаке Венера находится в своем нижнем положении, дебилитации. So Venus negative quality is chastity, and criticism is Jupiter's negative quality. Самое худшее качество Юпитера – это критицизм, а худшее. Why is Venus's bad quality chastity? Venus debilitated in the Virgo. Yeah, but chastity isn't that good, no? No. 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 Then maybe we don't have the right so, word so many here. So chastity is refraining from opposite sex. Okay. То есть целомудрие в этом плане, он считает, что это не хорошее качество, и Венера. Ну, то есть отказываться от другого пола – это неправильно. И это худшее проявление Венеры. Ну, вот так вот говорит переводчик. So selfishness and criticism. Другой. И также эгоизм и критицизм. Those are qualities of negative Jupiter. Это все негативные качества Юпитера. А управляющий этого знака – это So why is Jupiter here if it's a Mercury? So Mercury is Jupiter is enemy house of Virgo. Virgo is enemy house of Jupiter. One so, more time. It is what? So Mercury, Virgo, yes. Own house for Mercury and enemy house for Jupiter. Okay. I have to remember that. And Venus is debilitation. Да, здесь все это потому, что это знак Меркурия, это знак вражеский знак Юпитера.